С начала оккупации Крыма и военных действий на Донбассе в другие регионы Украины выехали уже более 600 тысяч вынужденных переселенцев. Не имея должной поддержки от государства, они на сегодня могут уповать только на поддержку волонтеров. Общественная организация Крымсос при поддержке ООН одной из первых стала оказывать социальную и юридическую помощь переселенцам. Были люди с Востока, которые, ну, понятно уже было на тот момент, что эти люди тоже нуждаются... Поддержки какой-то. И УВКБ приняли решение, что открыть эту программу и для Востока тоже. Для тех людей, которые уже выехали из своего дома и там оставаться ну, не будут. И возвращаться тоже. Крымчанин Арсен Журабаев стал одним из тех, кто получил финансовую поддержку на развитие собственного бизнеса. В Крыму до оккупации он занимался ремонтом автомобилей, а после аннексии переехал в Киев. Ну, как морально там тяжело стало работать, как бы физически смотрим, что тоже перспективы никакой нет, как бы решили переехать сюда, здесь это дело делать, жить в России, как бы и там работать, нам не хотелось. На грантовые средства Журабаев вместе с братом решили открыть свою СТО в столице, купили необходимое оборудование и обустроили для работы гараж. Датчики индуктивные. Датчик давления, тоже очень классная, удобная вещь. Датчик разрежения в двигателе, в коллекторе выпускном. То очень точно можно определить состояние двигателя, не разбирая. Этот компрессор будет нужен для агрегатов, которые я буду использовать, для оборудования, которое тоже работает с воздухом. Гараж пока не удалось полностью укомплектовать, поэтому бизнес Арсена Журабаева начнет работать уже после Нового года. Всего переселенцы из Крыма и зоны Ато получили по программе ООН 85 грантов. В том числе 48 переселенцев получили помощь в сумме 65 тысяч гривен для развития бизнеса. Еще 37 предоставили до 40 тысяч гривен на обустройство жилья. Для получения денежной помощи необходимо предоставить справку переселенца, паспорт и подробное описание целей, для которых нужны деньги. Однако после этого получатели грантов обязаны регулярно отчитываться об их использовании. Справляются с этим не все. В такое нестабильное время не все хотят брать на себя такую ответственность. Потому что когда э, мы об этом заявляли, что человек должен если он победитель, он должен или зарегистрироваться и вести законную деятельность, или быть уже зарегистрированным. В Крыму, на Востоке не важно, но этот человек должен потом заниматься законно и легально бизнесом. Распределение грантов для переселенцев в этом году уже завершилось. Финансовая помощь для них ожидается и в следующем. Вся информация об этом размещена на сайте Крымсос.